Всем привет! Сегодня записан к дилеру по поводу диагностики передней подвески. Что-то тоже мне загремело, застучало, заскрипело непонятно спереди, с правой стороны. Там на многих этих форумах и на Drive 2 читал, что у многих на 10 тысячах эта проблема проявлялась. Многие говорят, что это отбойники амортизатора меняют по гарантии. Не знаю, у меня сейчас вот пробег почти 25 тысяч. Ну, где-то заметил еще это, наверное, в конце осени 2020 года. Вот. Не знаю, сейчас поедем. Еду на Дмитровку. На Ярославке ближайшая запись была на апрель. Поэтому сейчас посмотрим, что скажут. Попробую в ремзоне тоже должны, пустить, естественно. Поснимаю, попробую там у мастера повыяснять. Как ни странно, естественно, как я поехал. Сейчас попробовал там на лежачих полицейских типа прокатиться. Естественно, звуков никаких сразу же нет. Это как обычно бывает, когда едешь к дилеру, все звуки пропадают, все, машина становится идеальной. Но надеюсь, сейчас, когда подъеду, посмотрим, что звук себя проявит, чтобы хотя бы предметно показать. Хотя, по идее, дилеры про эту проблему знают и должны как бы менять. У них есть там какое-то предписание, что-то такое. Посмотрим, в общем. Едем. Еще, кстати, про один момент тоже у какого-то чувака видел, что какие-то щелчки издаются. То есть, когда паркуешься, колодки издают какие-то звуки. То есть, если вот чуть-чуть двинешься вперед, потом как бы переключаешь на заднюю скорость, начинаешь трогаться, тормозишь, и такой щелчок. Тинг, такой типа. Я, естественно, не изображу, но тоже сейчас хочу попробовать показать, посмотреть. Потому что тоже изучал. Говорят, что вроде что-то там колодки, что ли, там какие-то направляющие, что-то у них тоже есть там какое-то предписание, они типа исправляют этот момент. А по поводу, кстати, вот скрипа, или вот что там постукивать в передней подвеске, опять же тоже, то есть у меня машина 19-го года, рестайлинг, и говорили якобы, что, грубо говоря, там эти отбойники уже исправили, что они не должны издавать никаких звуков. Вот, но опять же, у меня вот он тоже этот звук появился. Не знаю, что на моделях 20-21, хотя, говорю, тоже и на 20-го года, видно, это у них какая-то конструктивная, что ли, болезнь, не знаю. И дорабатывают в процессе, грубо говоря. Уже как продают автомобили. Либо продавали автомобили уже как есть, и просто кто обращается, кто заметил, наверное, меняют по гарантии. Сейчас посмотрим, в общем. Сейчас все, находимся в ремзоне. Сейчас ждем механика, еще кого-то. Будем кататься, слушать. Вроде звук уже услышали. Это все-таки отбойники. По идее, должны менять парой. Вот, сейчас поедем кататься. Так, в принципе, ребята молодцы здесь, адекватные. На Дмитровке всем советую. Mazda. Здесь и общий сервис, очень так понравилось. Сейчас еще постараюсь заснять. Вот так вот мы пока сидим в ремзоне. Еще вот как раз про колодки сказал, тоже сказали, что типа известная проблема. То, что это передние колодки щелкают. Сейчас тоже, если удастся установить этот звук, то тоже там по гарантии поменяет. Заказ какую-то смазку и какие-то эти направляющие накладки, меняют. И все, и звук исчезнет. Так что ждем. Что мы сейчас делаем? Сессию снимаем. Так положено для гарантии. Сейчас придут двое спереди, будут сидеть, слушать, записывать. Я сижу сзади между двух детских кресел. И, конечно, когда стоят два детских кресла сзади, третьему пассажиру, если крупному, сидеть не очень комфортно. Но проехать можно.
заявке. К заявке копия, к заказу оригинал. Подожди. Там просто за них капризный. Ну, здесь вот всегда вот эти клеенки. Тебе еще надо? Ну да, еще раз. Как раз мы там вот сейчас обратно поедем. И не надо было даже. Даже сейчас есть. Ну, он захрюкал. Мне здесь не нравится так вот эти стойки для тебя. Постоянно, это? да, они, проблема в том, что они поразбросали их так, что можно и ехать. Не на руку. Почему машина называется? Давай я потом позвоню. Сейчас занят. Давай. Ну вот, хорошо было. В общем, все, послушали. В общем, заказывают отбойники. Оба на замену. Блин, а вот звук колодок, щелчки не услышали. Хотя я уже как мастер ЖОУ смог воспроизвести. Не знаю, сейчас если получится, может, к нему опять подойду. Так что теперь ждать, когда позвонят, на замену уже пригласят. В общем, как издают колодки, щелчок не удалось больше пока воспроизвести. Вот, наверное, когда уже поеду на гарантийную замену, попробую до этого момента, может, записать сам, как они щелкают. И тогда, ну, они там сказали, что там не надо ничего именно им на видео записывать, они должны как бы этот звук типа услышать. Ну, я им, может, покажу, может, подойдет, посмотрим. Так что ждем, когда мне дилер позвонит, приехать на замену этих отбойников. Вот. Ну, соответственно, именно как будут менять отбойники, я тогда уже в следующем видео покажу. Всем спасибо за просмотр, всем пока.